советую войти в группу. Вы так за 9 минут сможете получать, за 9 минут вы сможете пофармить 1000 голда. Так вам понадобится минут 10 с половиной примерно где-то так. Для этого вам понадобится будет ввести 2 кода, чтобы получить необходимые для нас блоки портала. Сейчас я специально создал совершенно новый аккаунт. Ничего вообще нет, кроме порталов, которые я сейчас пока записываю предыдущее видео. Необходимо потом все зачищать. Сейчас буду. Сейчас вернусь, как загрузится. Где? Вот, месяц. Так, вам советую тут розовую банану еще. Вам надо будет ввести 2 кода. Я вам сейчас скажу, что за коды. Визи бренд, вопросительный знак, и логин легенд.